с Артем Леном и Михаилом Тутаковым. Сегодня в программе. На Ладожской в Петербурге человеку зажал ногу между поездом и платформой. В Петербурге пожилая женщина может получить полтора миллиона рублей. Начнем. Причина задержки поездов на оранжевой линии петербургского метро стал инцидент, который произошел на Ладожской. В самом через около 6 часов вечера 17 мая один из пассажиров провалился на бой между поездом и платформой. Пока оказали помощь мужчине, поезд простаивал. Как оказывается, задержка была несущественной. Движение поезда в направлении станции метро улицы Дубенко приостановилось на 3 минуты. Следующая новость. В Петербурге пожилая женщина может получить полтора миллиона рублей. Прокуратура Петербурга направила в суд исковое заявление о компенсации морального вреда 89-летней Нине Антоновой, ветеран войны, которая около месяца назад пострадала в результате обыска в сетевом супермаркете на Стародеревенской деревенской улице от компании риэлтора. Требуют выплаты в размере полтора миллиона рублей. Напомним, 19 апреля 2016 года охранник супермаркета заподозрил пожилую женщину в краже в результате она упала с лестницы и получила многочисленные травмы. Мы связались с внуком пострадавшей, Михаилом. Он сказал, как Нина Анатольевна себя чувствует. Бабушка в процессе восстановления. Ее обещают выписать из больницы 28 мая. Ходить она сможет, но, скорее всего, только с палочкой. Михаил также сообщил нам, что представители компании риэлтора по сих пор не извинились перед Ниной Анатольевной. Никто так и не вышел с ними на связь хотя компания заявила в СМИ, что обязательно поможет пожилой бабушке. Не знаю, каким чудесным образом они собирались это делать, не связываясь с нами, а вот директор ЧОПа к ней приезжал. И он привозил пеленки и другие нужные вещи, говорит Михаил. По словам Михаила, для его семьи получили компенсацию от магазина «Дело принципа». Мы к адвокату и незначительно просили больше денег дело не в сумме. Мы хотим наказать эту компанию за то, что они до сих пор не и попросили прощения, говорит он. Это настоящее хамство. Напомним, по факту инцидента с специальной... возбуждено уголовное дело. Ученицы нашего класса взяли интервью в прямом эфире. Тема была «Утки на проспекте Славы». Ее показали по телеканалу Live78. И за это интервью наш канал получил 0 рублей и 0,0 копеек. Ну, а это все новости. Кстати, дальше будет прогноз погоды. С вами был Левичер Денисис Артем Левин. И Михаил Стуктоков. Всем пока. До свидания, свидания.